что Новый год обязательно придет, если только дядя Толя елку с леса привезет. У него есть кони, сани и свой полоцкий топор. Обещал он нашей маме разрешить ненужный спор. По ночам ей елка снится вся в игрушках и огнях. Наверху звезда искрится с рыжей белкой на ветвях. Он сказал, и значит будет завтра елка у детей. Его мамочка разбудит и проводит до саней. Даже зайчика лесного он с собою привезет. Настоящего живого пусть под елкой поживет. И лисицу, как сестрицу, он захватит невзначай. Пусть она повеселится, мы для них устроим рай. И волкам без промедления он напишет приглашение, что к 12 часам все как штык явились к нам. А я сам в лес поеду, что ли, я хочу ему помочь. Будет общий праздник в школе, пусть в огне сверкает ночь. Соболя и соболиху мы с собою привезем, а в лесу без песен тихо по следам мы их найдем. Даже серого мышонка мы захватим про запас. Он поет красиво, тонко, он по части пения ас. А сороки белобоки с воробьями прилетят, не наруша встречи сроки, чтоб порадовать ребят. Верю, праздник состоится и в деревнях, и в столице, в каждом доме и семье, и на всей большой земле.